Золота фортуна крок до олімпу міжнародного визнання, нагороди найпрестижнішого рейтингу упевнений крок на авансцену світового ринку. Мосякова Ірина Юліївна, директор Центру творчості дітей та юнацтва Шевченківець, нагороджується медаллю Трудова слава за багаторічну та плідну діяльність в сфері освіти і позашкільного виховання. Ірина Юліївна, вітаємо вас. И еще один диплом якости тоже мы вам вручаем. Я представляю одно из самых старейших учреждений города Киева. Это Центр творчества детей и юношества «Шевченковец». У нас занимаются дети более 5000 школьников, не только нашего района, но и города Киева. Это возраст учащихся от 3 до 21 года. Дети занимаются любимым делом. У нас развита Малая Академия Наук очень много технических кружков, спортивных, туристических, большой педагогический коллектив, 135 педагогов, это и мастера спорта международного класса, и мастера спорта Украины, заслуженные артисты Украины, заслуженные деятели культуры. Коллектив очень творческий, очень работоспособный. У нас на базе центра творчества проходит, проводится эксперимент по профессиональной до профессиональной подготовке школьников. Мы сотрудничаем со всеми школами района и внешкольными учреждениями города Киева. Коллектив очень творческий, работоспособный. Большое спасибо за то, что нас отметили. Мы участники всех выставок по освету Украины и внешкольные учреждения Украины. Большое спасибо за награду, которую мы сегодня получаем.